Здравствуйте, дорогие друзья! Вы в проекте «Хиты уходящих лет». И сегодня я расскажу вам о песне Робби Уильямса «Supreme». «Supreme» в переводе на русский «Большая любовь», «Любовь навек». Эта песня Робби Уильямса была издана в 2000 году. В песне присутствует музыкальная цитата из песни Глории Гейнер «I will survive». Уильямс объяснил это тем, что он заметил во время путешествия по Швейцарии, как туристы, приближаясь к новому тысячелетию, на каком бы языке они ни говорили, все время напевали строчки из «I will survive». Видео на песне называлось «Гонки джентльменов» и является некой данью уважения гонщику Формулы-1 Джеки Стюарту. Певец изображает вымышленного персонажа Боба Уильямса, стремящегося выиграть мировой чемпионат 1970 года по гонкам. Уильямс попадает в аварию, но успевает реабилитироваться в самые короткие сроки. Но в конечном счете он все равно теряет титул и надежду выиграть, так как не может появиться на старте из-за того, что по нелепой ошибке менеджера оказывается запертым в своем трейлере, так как тот был уверен, что там уже пусто. Чтобы создать в клипе практически идеальную иллюзию гонки за титул чемпиона, отснятый материал с Уильямсом при помощи компьютерных технологий объединили с кадрами кинохроники Джеки Стюарта. В клипе широко используется техника разделения, какую часто можно увидеть в видео 60-70-х годов. Сцены с Робби Уильямсом представлены в желтовато-зернистой текстуре, чтобы все выглядело оригинально, как и снятые на 35-миллиметровую целлюлоидную пленку кадры Джеки Стюартом. В качестве еще одного известного клише берутся фальшивые газетные заголовки, чтобы помочь раскрыть историю целиком. Песня принесла огромный успех Уильямсу. Ей удалось войти в десятку лучших в Великобритании, Швейцарии, Австрии, Новой Зеландии и других странах.